Да. Если не секрет, за кого голосовали? Если не секрет. <laughs> Я за партию регіону голосовала. Вы задоволені тем, что Янукович приходит в 2 колу коло выборов? Ну, из двух зол это лучше. Больше не за кого голосовать, к сожалению. Хотелось бы, чтобы более молодые пришли. приклад молодые? Ну, Тигипка, например. Я не против, чтобы он пришел. У него команда неплохая, он профессионал. Ну, я вообще сторонник того, чтобы в настоящее время сейчас на выборы не по партиях, вот так, как сейчас у нас в Верховной Раде, а надо, чтобы шли профессионалы с каждой партии, с каждой команды. Можно было бы отобрать хороших профессионалов и работать. Если все говорят, что на благо Украины работают, значит, надо так и делать. А вы покладаете надежды на другой тур, на выборы нового президента? Что изменится, что скорее и на краще. Вы знаете, при нашем законодательстве трудно вериться. Надо привести правовую систему в порядок сначала, ну и совесть, чтобы пробудилась у наших депутатов. Так больше все-таки проблема в совести, чем в законодательстве? Я думаю, в совести, в законодательстве, в том и в другом. Если так, как говорят, что для людей, то пусть сделают для людей. Вы пойдете на другой выбор? То мы тоже. Конечно. Ну, я для Украины я должна <laughs>, идти на выборы.